9 февраля, согласно приказу мы убываем, не поминайте лихом, оружие с собой у нас как не было, так и нет, надеемся, в автобусе предоставим. Бройными силами тоже нам ничего не... подарков никаких нам не положили, как говорится. мы с вами. Тремаемся, Тримаемся. Yeah, so no. I'm it all, huh? yeah, seriously, like, <clears throat> Mr. Obruski, um, you said, like, this place is full of foreigners, here. yeah, yeah you know, we we can see, like, there's a guy here, like, uh, we got one, yeah, he's from Italy, I'm pure-blooded, like, uh, <laughs> let's call it American, we got guys from Canada, we got guys from Italy, we got guys from <laughs> Spain, like, so, <laughs> this place is called, <laughs> on by the foreigners, as you said. <startup> <teipasiniių> Have a Давайте, народ и армия едины! Рады был знаем Давай, ребята, ЗСУшники, 18-й батальон, 58-я бригада, Начальство, 16 батальон, 58-я бригада, начальство сказало в приказном порядке в 5 утра грузиться и уезжает расположение части. Что там будет, мы не знаем. С ними и с нами. Но у всех боевой дух и всех залезны из сердца. пацаны. <говорит> <Да. говорит> не будет Украина! Лузенька! И без барых! Какой номер? Сейчас еще заснимем. 1985 РЗ. Ребята говорили, что им не давали даже солярку для транспорта, чтобы поехать за дровами. А тут в 5 утра пригнали и карус, который полчаса стоял заведенный, включенный. И ждал их конкретных полчаса. Вот так наше руководство, генералитет, дбая про простых солдат и народ целом. Да, переживая. Волнуется очень сильно. Да, ребятам, наверное, будет там невесело. Мы знаем, что мы с ними, а они с нами. Дякуем Шарас.